Мгм. Здравствуйте, меня зовут Вероника. Я ходила на курсы Натальи Андреевны по этике и психологии семейной жизни, наверное, так можно назвать. Дело в том, что, конечно, с возрастом мы имеем какие-то свои мнения, какие-то сложенные стереотипы, и, к сожалению, очень зачастую по этим стереотипам и действуем. Потом удивляемся, почему что-то не получается. И как раз курсы, они дали возможность по-новому переосмыслить, на что-то взглянуть, систематизировать какие-то моменты, что-то так вот скомпоновать, то, о чем ты думал иногда, ну, вроде бы как знал, но воединое целое не сводил. И поскольку я женщина незамужняя, для себя я очень важные моменты такие вынесла, что, ну, наверное, может быть, не совсем правильно сказать, да, типирование мужчин, но тем не менее, понимание того, что человек, он, конечно, многогранен, разный, но тем не менее он к чему-то тяготеет, к одному больше, к другому меньше. И вот в зависимости от этого понимать, какие твои предпочтения, что бы ты хотел видеть у человека, что для тебя важно, да, и что ты хочешь от партнера. Конечно, хочется, чтобы, как в песне, да, и цветы дарил, и маму тещу мамой называл, и там был в футбол равнодушен, и в компании не скучен. Но тем не менее, когда на курсах дают психологию, ты понимаешь, что, наверное, там, допустим, футбол для тебя не так важен, там, называние тещи мамой тоже не так, а вот то, что тебе нужно, ты это вычленяешь четко, и складывается портрет. Это вот именно портрет того принца, которого ты хотел видеть. А когда ты можешь визуализировать и понять, что тебе нужно, да, не какой-то абстрактный человек, а вот достаточно ограниченно конкретный, гораздо проще дальше в дальнейшем, да, как-то искать или понимать, чего ты хочешь. Вот в этом плане курсы очень помогли. И я считаю, что вот это вот понимание того человека, которого ты хочешь найти, и чем ты его можешь привлечь, это очень важно, этому стоит поучиться.